Всем здорово, друзья, подписчики. И сегодня я приехал в лес посмотреть на наш домик, на нашу избу. Хотел немножко так прогуляться по лесу, подышать свежим воздухом. И, ребята, такой пришел лес. И смотрю, кто-то здесь был. Так как в прошлый раз, когда мы с оператором приехали, то, если вы помните, смотрели предыдущее видео, там вы могли увидеть, как мы сделали столик, в казане картошку с салом приготовили. И такой, ребята, посмотрите, покажу вам. И такой мусор мы не оставляли, так как все, когда мы ехали, то мы все убрали за собой. Разные там мусор убрали, так как нехорошо оставлять мусор в лесу. Это же природа. Посмотрите, если вы, еще раз говорю, смотрели видео, где я строил такой вот столик, то могли увидеть, ребята, когда мы резали столик, то вот это бревно, что подо мной, то оно лежало там. И мы его с оператором сюда не приносили, так как мы выкинули из-за того, что оно кривое было, и столик такого не получился бы хороший. И если помните, мы резали вот там это бревно, сейчас вам пойду покажу. Вот такого. Вот это бревно мы резали, ребята. И мы срезали вот отсюда и где-то примерно сюда, и здесь оставалось такое небольшое бревно. И то, ребята, смотрите, мы когда обрезали, то я такой принес это, что на столик, а другое оставил. И посмотрите, кто-то его сюда перетащил. Вот. И намусорили. Еще покажу вам вот это. Мы с оператором не ставили, так как нафига оно нам нужно, такое вот мусорить здесь. А здесь кто-то был. Ну ничего, сейчас думаю немножко здесь поубираю, так как нагадили некультурные люди. Еще, ребят, один прикол вам покажу, так как это 100% докажет, что здесь кто-то был. Вот, смотрите, бутылка с вином. Кто-то оставил бутылку с вином из-под кока-колы. Прямиком в наш ящик поставили, где мы делали на дрова, чтобы можно было ставить. То кто-то здесь поставил. Здесь кто-то был, ребята. Фух. Нехорошие люди здесь были, так как намусорили. Смотрите, они походу разводили костер. Так вот ветки обгорели эти. То они все сюда побросали. Вот такие вот ветки побросали сюда. Намусорили. Ну ничего, сейчас я эти ветки порежу на дрова. И все здесь соберу немножко, чтобы было красивее, так как, говорю, какие-то придурки набросали разного мусора. Еще покажу вам, сейчас пойду, когда уже здесь уберу, то пойду и покажу вам избу Хоббита, какую мы построили. Проверял, и она еще стоит, никто там не был. То сейчас, думаю, приступаю убирать. Сейчас мы все это порежем на ветки. И тогда уже приедем, то, чтобы можно было развести костер. Вот так это все обрежем и поставим нашу коробку, ребят.
И не будет вот такого разного мусора, то быстро поубираем. И покажу вам свою избу хоббита. Сейчас эти деревья, что нарезал, вот они. Буду понемножку складировать нашу коробку. Вот так вот, ребята, оставили место, сделали такой вот домик. И уже кто-то ходил к нему. Даже сказать не ходил, а уже отдыхал, так как вино здесь. Может, какие-то такие люди, что негде им жить, то пришли к наш домику. Наш домик такой вот в лесу, нашли его и отдыхали себе так хорошо. Хоть бы за собой этот мусор весь, смотрите, убрали. Дрова, картон здесь лежит, валяется. Вот, смотрите. Мы уберем это все. Не будем оставлять мусор. Этот картон, если солнце выйдет, то он высохнет, то можно будет разводить костер этим картоном. Так будет легче. Вот наставили такие ветки. Вроде они что-то тут готовили. Вот смотрите. Такое, как будто они что-то готовили. Такая ветка. Говорю, ребята, здесь кто-то отдыхал себе так хорошо в лесу. Нашел домик и думает, что еще ему надо. Только можно отдохнуть. Ну ничего, ребят. Хочу так, думаю, себе уже где-то, может, неделя-две, то потеплеет, то сделаю такую вот самодельную раколовку, уже вернее сделал. То где-то понесем его в какое-то место, поставим, так как знаю места разные, где раки водятся, то там поставим. И еще одну купил раколовку, где-то, может, 3-4 дня назад заказал. И одна у меня есть верша, то закинем еще вершу, так как смотрел видео разные, то там тоже было, что ловили на вершу даже раков, не только на раколовке. То мы понесем эту самодельную, понесем раколовку и понесем вершу, посмотрим, которая лучше ловит. Может, самодельная. Но я все равно, ребята, думаю, что раколовка лучше отловит, чем эта верша или самодельная раколовка с бутылок. Так как у раколовки рак, если зайдет, то уже не выйдет оттуда. А из самодельной, которая с бутылок сделана, то он может, думаю, как-то выйти оттуда. Ну ничего, немножко убрали, смотрите, уже лучше убрал здесь. Уже не такой мусор. То думаю, сейчас уже буду идти и покажу вам свой такой вот дом хоббита. Так как уже я смотрел, он стоит. Еще эта крыша, ребята, меня беспокоит, так как прорвалась. Может, кто-то надрезал, а может, сама прорвалась. То думаю, когда уже приеду с оператором, так как я сегодня сам приехал, оператор не хотел идти со мной, то думаю, я приеду с ним и уже возьму какую-то там, какой-то шифер или еще что-то там, то поставим сверху. Один лист шифера где-то такой вот, как и наша ширина домика. То поставим один лист и будет, думаю, хватать. И уже будет лучше домик смотреться. Еще вот эти ветки, может, кто-то лез туда, то сломал, то поставим, уже прикрутим все, чтобы аккуратно было. Еще как потеплеет, то приедем сюда по грибы, что-то будем тут еще с грибов делать, покушать, такое вот вкусное какое-то блюдо. Ну а сейчас, ребята, пойду к нашему вот домику хоббита и покажу вам его. Все, подхожу, ребята, к нашему домику хоббита. Вот, смотрите, еще он стоит. То уже хорошо, что его не сломали. Как поставили, так он и стоит. Немножко здесь где-то ветка пропала, вроде. Так как, когда мы ставили, то
было плотно так. Щели были, конечно, но было плотно. Не могла ветка эта куда-то пропасть. Может, кто-то забрал. Я не знаю, ребята, что случилось. Вот, смотрите, все здесь есть. Аккуратно так вот. Не сломали. Хорошо, что этот домик. Фух. Ну ничего. Сейчас, думаю, уже буду собираться домой. Пришел, проведал наши домики. И вот так лес, вот, смотрите, как он выглядит красиво. Еще снежок немножко притрусило. Сперву было, ребята, где-то неделю солнышко светило, плюс 10, плюс 8. И вчера такое вот, утром просыпаюсь, смотрю в окно и вижу, снегом навалило, замело это все. Ну ничего, уже хорошо, что сегодня уже немножко тает. То думаю, уже где-то еще, может, 2 месяца, где-то так, то можно уже будет по грибы идти. Такие вот в этом лесу есть полно, есть белые, есть красные грибы. То сюда приедем и будем искать где-то. Пойдем еще посмотрим норку, которую мы нашли еще, когда я был 24 часа в лесу. То посмотрим, еще петля там осталась, так как я не забирал. Может, следы будет видно, что кто-то там был. Какое-то животное, может, там было. Вот, смотрите, цветок какой красивый, ребята. Вот это красота. Вот, смотрите, какая красота. Нашел еще здесь один. Такой вот небольшой. Здесь еще один. Такая вот полянка этих цветов. Там еще один. Какая красота, ребята. Уже весна, то уже все просыпается. Вот смотрите, какой еще здесь красивый. Такой вот. Еще здесь один есть. То говорю, уже весна, то все просыпается. Давайте сейчас побуду немножко тише и послушать, где как поют птицы. Вот это, ребята, настоящая природа. Люблю такое, когда все, уже весна. Вот, подхожу к нашему, к нашей норке, где нашел. Ничего здесь нету, ребят. Петля что-то срушилась. Еще норка вроде не так стоит, как вроде нарыта. Так как в прошлый раз я был, то не было такой вот. Здесь вот этой ямки такой не было. Если хорошо помню. Вот это, ребята, красота. И уже можно будет, ребята, говорю, прийти сюда, по грибы поискать. Сделал ловушку на фазана вчера. То поставили ее, так как разглядел такое вот место было, где фазаны, так как снег притрусил немножко, то видно следы фазанов. То если что-то поймается, то сразу выложу это видео на канал. И там посмотрите, сколько нашел следов фазана. Когда шел, только камеру не включил, когда ставил ловушку на фазана, то сразу где-то 5 фазанчиков слетело. 4 самки были и 1 самец был. И они все слетели и испугались меня. То я там поставил. Прикормил немножко. Еще там нашел такую вот прикол, где кто-то кормил фазанов. Сделали какую-то там кормушку. То хорошо, что там кормушка-то стояла. То фазаны уже если там кушали, то они привыкли там. И думаю, снова придут, а там уже будет такая вот наша пирамида. И думаю, поймается что-то. А сейчас буду направляться домой. И пойду посмотрю, может что-то поймалось в нашу ловушку. И не забывайте, ребята, на 500 подписчиков разыграю какую-то вещь для охоты или для рыбалки. Еще пишите в комментарии,
какое видео вы хотите, чтобы я снял, что построил или где-то на рыбалку пошел. Пишите разные, ребята, комментарии. Может, на какую-то, например, пауком половить. То пишите в комментарии, я буду читать, отвечу на каждый комментарий. То вот, смотрите, еще здесь такой красивый цветок в листочке пророс. Вот, не буду срывать, так как может цветок оторваться. Пускай так стоит. Поставлю камеру и как-то оторву. Все, обчистили его. Ну, если вам, ребята, понравилось такое видео, как я пришел проведать наш домик Хоббита, то обязательно поставьте лайк и подпишитесь на канал. Еще если помните, что эту ветку большую мы не оставляли около нашего домика, то обязательно поставьте плюс в комментарии. Так как говорю, здесь кто-то был, по-любому наш домик. Что-то там отдыхали, думаю, вот так себе. Ну все, ребята, всем удачи, всем пока.